безмывания. Размаўлялі мы з вами апошнім разам о даре мудрости. Сегодня хочу еще крыху закрануть этой темат, докончить, может, больше глубей, и потом уже наступную встречу будем разважать над іншими сакраментами. А зараз мы с вами помолимся знову секвенцией до Духа Святого, як апошнім разом мы молились с вами, просячи Духа Святого праздные дары. Мы ведаем, что даров 7 даров есть, які ми розмовляємо, то есть дары, які описал пророк Исаия, или так само есть еще дары, это отрымливает человек после безмывания, если еще есть дары такие, дары харизматичные, ось, яких мы так само будем розмовляти з вами. Харизматичные дары — это описанные, святой Павел описывает их в послании, в своем первом послании до Коринтиянов. И в этом послании, скажем, такие дары харизматы описывает он. И мы будем об этом так само поразважаем. Зараз помолимся до секвенции до Духа Святого. Потому что, видите, коли я уже апошнім разом казал это, мы просим в этой секвенции о дарах Духа Святого, але ввогуле просим присутности Духа Святого. Молимся. Боже, Дух Святый, приди, и небесного спошли нам святла Твоего струмень. Отче, обоих поспеши, сердцем правды покажи, и свои дары нам дай. Сутешитель сердц людских, наимилейший гость у их. Осолода стомленных, отпочинок змученых, и водля для прагнучих, сутешение плачучих. О светло счастливая, у сердца вглыбь уникливая. Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж сирот створения, пустота и небытие. Что нечисто у нас обмый, что засохло оживи, что поранено злячи, что у нас твердое схили, скривленное промым чини, холод сердца разгревай, дай Твоим же верным Божьей ласки певным. 7 святых Твоих даров дай заслугу мужности, вытривалость верности, дай и радость вечную. Аминь. Дай Твоих же верным, Божьим ласки певным, 7 Твоих святых даров. Но передусім я апошнім разом казав, що передусім треба молитися об дарах Духа Святого. Это, напевно, дар есть, Пан Бог дає нам эти дары, и ось эти дары, они есть после сакрамента безмывания, или просить, и еще раз, как Пан Бог открывал наше сердце, да, нашу истоту на дійність Духа Святого. Тому и просим и молимся до Духа Святого. Есть перед посланием с Духа Святого на одновременно до Духа Святого. И сам Пан Иисус в 11 разделе написал, сказал, перепрошаю, Евангелие по для Святого Луки, коли я научил молиться в учнев, и он сказал, что просите, будет дадено, шукайте, знойдете, стукайтесь, и отчинят вам. И потом далее каже, что наприконце, что коли вы дренные справы чинить можете быть дренные, але можете добрые справы чинить детям своим, то тем больше Отец даст вам Духа Святого. Но и Святой Ян, я уже мы докранались, это Святой Ян в 15-16 разделе своего Евангелия вельми моцно так само докранається Духа Святого, що Він нас научить, що Він нас освятить, що Він нас буде проводити, буде з нами і так далі. Да? І тому треба просити этого. Як апошнім разом ми сказали, що Дар'я Самарянка, 4 розділ, 10 вірш Евангелия Святого Яна, она просила, дай мне этой воды, да, дай этой воды, дай мудрости.
Я не ведала, што это за вада, але пан Езус сказаў, калі бы ты ведала дар Божий, хто з табой размаўляе, сама была прасіць піць. Менавіта это та просьба до Духа Святого, просьба як бы піць, то вельмі вельмі важна, каб мы не забываліся об этом. І таму мы кажам, што Дух Святой, ну, як папа Франтишек в своей катехизе сказал, это мудрость, скажем, это частка Бога в нас. Да, это то, что мы можем, я ж это ранее казал, что как мы разумели справы Божии, как мы, скажем, полюбили Божию науку, да, и он, дар мудрости позволяет нам бачить у свете Божьей справы просто, да, их предназначение в житті с Богом. Так само дар мудрости – это освящение земной речаистости и криниця ось мудрости, да, сам Бог, и каштовность его, ну, и вот потому что он показывает так само, что Пан Бог сотворил свет, и мы повинны жить в этом свете, виконуючи его волю, виконуючи его науку, освещать этот свет. Так само, так это, как мы потрапили принимать решения, да, ось, которые приносят плен володарства. И володарство Божие, знов пан Єсус сказав, да, у Євангелії поводле святого Иоанна 17:21, перепрошую, Луки 17:21, что володарство Божие среди вас есть, да, то есть оно есть внутри нас. Это володарство, оно повинно развиваться. Именно когда человек принимает эту Божию науку, когда он живет этой Божьей наукой, то володарство, оно развивается, и мы досконалимся, мы тогда будем становиться больше и больше досконалыми. Мы так само размовляли об кранице, да, кранице, что краницей святости сам Дух Святой з'являється, і коренем святості з'являється наш хрост. Ми це розвиваємо, так ті дари, які ми отримуємо під час святого хросту, ласку освячальну, під час біжмування, ласку дійсною, щоб ми могли просто потрапили, і щоб в нас це розвивалось до Божого життя. Ось, і дякуючи гэтаму дару премудрості, християнин може попросту убачити, наколькі попросту ніклим з'являється земное, да, коли не приводить Пану Богу. То, що чоловік вельми часто старається, біжить за чим-то там, да, і ось тут на землі старається, ну, об багаті, об владу, об інші якісь там ось, каб його знавали і так далі. Коли це не ведеться без Пана Бога, то воно з'являється вельми ніклим, да. Тому що життя земное, оно вельми коротке. Але Пан Бог, він з'являється вічним, да, і менавіта как мы полюбили ту Божию науку, я уже прошлым разом казал, и мы не так давно чули это ось неделю, когда Иисус размножил хлеб, а потом просили ось знову его хлеба, и люди пытались, что нам робить, как виконувати справи Божии. И Пан Иисус сказал, что справа Божия в тем, как вы верили в того, кого Отец послал, да, кого он послал, Отец послал. А в інших місцях він каже, що как верили в Сына, в меня, там, в Иисуса Христа, он каже, там, и в того, кто меня послал, как имели в этом життя вечное. Менавіта, ось этот дар мудрости, он в нас, он повинен проводить нас до этого, как мы сапраўды эту Божию науку улюбили, и как мы глядели, ось, как мы себе усведомляли, что
шчасце тое, якое, скажем, оно з'яўляецца такое вельмі хрупкім, вельмі такое ломкім, да, і можам ненадарэмна святой Павел пишет в другим листе до Коринтянов, что мы сносим это то, что мы отрымали в таких глиняных начиниях. Мы можем это разбить, да. Человек, согрешивший, может разбить, может стратить это. И дар мудрости менавіта это проводит. И ось поглядеть, скажем, что счастье вельми короткое, якое может, якби дає нам гэты свет, на параўнанні за счастьем, якое там обещал Пан Бог, який нас любит, да, Пан Бог обещал. И он не только, коли я уже мы размовляли об этом, так само, коли человека сотворил его с великой мудростью, да, Бог сотворил человека с великой мудростью, с великой отказностью. И он взял на себя отказность за человека, не глядячи на то, что человек сотворил, та мудрость Божия, якая уже предбачливая была, да, предбачливая наперед, и она бачила, скажем, что дала человеку свободную волю, когда человек сотворил, согрешил, то было уже, скажем, Бог обещал нам збавление в Иисусе Христе. Мы так само размовляли об этом, еще повторю, 3.15, книга Бытия, что там, как бы называют это фрагмент, так скажем, протоевангелие, первое Евангелие, что Пан Бог дає обетницу, обещая нам збавление, обещая збавление в Иисусе Христе. Именно это есть мудрость Божия, да, и вось этой речи, скажем, обещал нам свою любовь. Так само сегодня первое читание, кто чул сегодня, те читал, пророка Иеремии есть такие слова, 31.3. «Любовью вечной я возлюбил тебя, и потому простер тебе свое благоволение». Да, от вечной любовью Пан Бог нас полюбил. Пан Бог любил, от вечной любовью нас полюбил. Именно мудрость Божия, она дає нам попросту поглядеть на эту любовь и принять эту любовь, эту Божию науку, не только есть так само жить этой Божьей наукой, попросту поглядеть на то, что наши висілки тут, яны ничего, наши висілки без Пана Бога ничего не приводят, ничего не приносят, да? Ось, и калі яны не падмацаваныя дапамогай ласкі, да, і мы уже размаўлялі, да, Бог дае нам зноў, Бог дае нам эту ласку освячальную, так само ласку дзейсную. І он в этой дзейснай ласкі супрацоўнічае з намі, каб мы сапраўды чалавек мог дасягнуць таго, да чаго ён створаны. І паглядзіце, калі мы чалавек узгадвае об минулом житті, в яким Пан Бог ще не займав першого місця, чоловік перебуває в таким, в покаянні, ось жалує за це, коли чоловік справді розпочинає з Паном Богом жити. Видать, як Святой Августин в своїх визнаннях сказав, для чого я так тебе поздно познав, да, але Пан Бог дає той час. Видите, я, коли уже свои свидетельства казал, я навернулся вельми поздно, да, в 35 мне году, 36-й год мне шел поздно, и зараз я попросту гляжу на это, да, мне шкода того, что минуло, то, что было, то, что я жил без Бога, то, что столько дренного попросту в моем житті было. Это ненависть, да, это и іншие речи там, але Бог зміняет, и менавіта это дар мудрости, он так само позволяет, коли мы поглядим, не только шкодовать за то, что есть, что было, то минулое, да, але не вертаться до этого минулого. Ось. Потому что то, что житье без Бога, оно является дренным, является злом. То, что было минулое, то, скажем, сколько мы зробили зла или не делали добра, да. И метавіта в этом даре мудрости Пан Бог дає нам прагу, каб мы, как бы, скажем, то, что мы
страцілі, каб это, ну, папросту дагнаць гэта, да, каб навярстаць на мове расійскай, дагнаць гэта, папросту папярэдзіць гэта. І вось в этом даре мудрасці Пан Бог нам дае тое, што мы можам заўважыць, што ў гэтым свеце, які мы в які мы прыйшлі, які чалавек любіць, які павінен асвячаць, веруючы чалавек, то яно ўсё просто ёсць такой адмечана печаткай марнасці. Экклезіаст мудрый вельмі шмат разоў паўтарае марнасць над мадрасцямі, ўсё марнасць, да? То, што папросту то, што мы бачым, нават такая чалавечае знанне, інтэлектуальнасць, да, інтэлектуалізм, які мы дабываем дзесьці там, да, а таксама з'яўляецца марнасцю, калі няма тут мудрасці Божай. І тады мы пачынаем адрозніваць тое, што канечную мэту чалавека, дасягненне якой павінна быць падпарадкавана ўсё наша жыццё. А канечная мэта, да, вось это не валадарства Божае, якое распачынаецца тут на зямлі, але валадарства Божае, якое папросту нас чакае. Яно развіваецца, і менавіта это валадарства Jesús Христос нам прынёс, Он паказаў. Вось. І такое, скажем, бачанне этого свету, бачанне людзей і то, што здзяйсняецца в этом свете под контом таким, ну, позірку, скажем, веры, может быть, заўважальна тым, што апостол Іоанн назваў такой похоцю очей, 1 Іоанна 2,16. Ось, зараз я прочитаю эту фрагмент. Перший лист Святого Іоанна. На жаль, вельмі часто свет это приваблівае, да, чалавека приваблівае, чалавек папросту губіцца, губіць тое, што Бог даў. І менавіта дар мудрасці, ён акурат, ну, як бы передасцерагае то, што в даре мудрасці чалавек можа папросту передастеречь самого себе, как бы, или Пан Бог передастерегае. И Святой Иоанн так пишет, 2:15-16. «Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, тот в том нет любви очей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего». И дальше. «И мир приходит, и похоть его, и исполняющий волю Божию пребывает вовек». Ну, такая мудрость такая, да, как мы, что Пан Иоанн называет этой, то, что нас приваблівае. Ось. І калі, скажем, чоловік тратить этот дар мудрости, не жыве, то розум адварачваецца ад крыніцы святла, да? І тогда чоловік уже не встане падпарадкаваць Пану Богу ту зямную рэчаістасць, ось. І якую ён папросту зачынае разглядаваць як мэту саму ў сабе, да. Вельмі часта людзей, ну, паглядзіце, людзі робяць мэтай здабыццё грошаў. Грошы з'яўляюцца мэтай. Грошы не павінны з'яўляцца мэтай. Грошы толькі сродак, да, які просто Пан Бог нам дае, як мы, Святой Павел піша листе, да, другим листе до Тессалоникийцев, перепрошаю. Ось, что как вы заробляли, и гэтым таксама могли дапамагаць іншым в іншых месцах, да. Грошы не павінны быць таким, ну, такой мэтай наша павінна быць неба. Ось. Дар премудрости, дар мудрости, он выключае
такое неупорядкованное попросту прагу володать, скажем, земными добротами, да. И он нам показывает, что сапраўднае шчасце в небе, что ён не связывае шчасце толькі выключна на зямлі. Вось. І калі гэты дар адсутнічае, скажем, нашу душу поражае, ну, як бы, скажем, такая слепота, одна из духовных магчымасцей слепоты. И из-за этого человек тратит, скажем, такую магчымасць и здольнасць бачыць духовные доброты, да, как бы насычаться ими. И надея на жыццё вечнае, и оно так крыху и крок по кроку, скажем, оно доходит до того, только человек просто стоит, ну, как бы доброты материальной перекрывает все это, такое стремление, да, прага такого добротов материальных. И апрача всяго узнікае такая брэдота, да ўсяго, што связано с аскедай. Я уже мы размаўлялі, да, што ось что зараз есть, как бы, в свете, в этом свете, в яким мы живем, есть такое отвертание от этого, есть, скажем, такой стан, как бы, того, что попросту человек не принимает, а не то, что не принимает, она вот отвертается от этого, вот, такой, памятаете, казал, калісьці алергічны такой стан да аскезы, да, или ці ўстраманне самаахвярнасці. Менавіта хрысціянства, наше хрысціянства становіцца ніклым, калі чалавек папросту не можа чагосьці ўстрамацца, адмовіцца ад чагосьці. Ведаеце, мы об этом таксама размаўлялі, і уже была канферэнцыя аб эти вызволения об твердости. Я амаль 25 годов не пью алкоголя. Не умираю от этого. Но не тому, что я там такие добрые, или тому, что, видите, были проблемы в семье, были ось алкогольные. И тата пил, не был алкоголиком, или вельми часто пил, и дома были разные там сварки и так далее. Ось. І калі, ну, люди не разумеюць, калі был в Німеччине, мы жив, ну, для чего адмаўляцца от того, что вот ось такое, оно доброе, или ж ось это не является грехом. Ну, пьянство является, конечно, пьянство является грехом, самого выживания алкоголя не является грехом, а пьянство, да, пьянство грех. Не написано в Библии, только святой Павел написал, что пьяницы Божие от владарства не одедичат, да, не будут спадкоемцами этого владарства. Мне вельмі часто на працягу ось, ну, моей учебы в семинарии, ось 4 года мне сказали, ну это ж доброе, там ці пиво, ці это что там, для чего ты отмовляешься от этого? Отмовляюсь тому, что попросту я бачил, какая есть проблема, ось так проблема этого у семьи моей, или передусім так само в нашей краине, такая проблема алкоголя, поглядите, сколько это выпивается, ці ось, это может быть, ну, может быть такая самая ахвярнасць. І аскеза, напрыклад, де калі навошта-то там люди так вельмі часто думают, я раніцай и вечером патерки адмовіл, и все, да. Ці там сходил там раз, ну, то, что костёл кажет, так ось раз на тыдзень пошел в костёл. Есть іншыя рэчы, да, аскеза, напрыклад, утрыманне языка свайго. Поглядите, сколькі зараз это не мудрое захаванне, сколькі брыдкаслоўя. Вот я як приезжаю додому, и сидят у нас ось, перед подъездом сидят
жанчыны я чую только выхожу с машины, я чую да, браткасловие. Но потом, когда начинаю с ними размовлять, то они, ну да, я перепрошаю. Ведаеце, шмат рознага, да, і ўсё это, калі няма мудрасці, когда человек попросту заникае там мудрость, то человека заникае это и то, что связано с аскезой, да, утрыманнем аскетычным, ці з самаахвяраваннем, самаахвярнасцю. Ось, і чалавек пачынае воспринимать свет толькі такое з пункту гледжання чалавечага, да. Ён пренебрегае заповедями, да, Божьими и основами, скажем, христианского вероучения, там, что есть, там, правдами веры и так далее. Менавіта, о чем мы ранее казали, что вот это есть, человек не любит науку Божию. Менавіта заповеди, они изъявляются, да, эти 10 заповедей, они изъявляются такой наукой Божией, якую пан Jesús поширил, якую пан Jesús открыл, да. И то, что, скажем, ну, есть Костел учит чему, да, то, что мы, Костел учит тому, что мы он открывает, а мы это принимаем, да, мы там, Бог открывает, перепрошает, Костел передает, а мы это принимаем, да, человек, утративший дар мудрости, он тратит это. Поглядите, сколькі, калі размаўляеш, напрыклад, з людзьмі, з маладымі асабліва, ну а што зараз так все живут, да? Человек там, ну не все, я ведаю, что не все живут, можно сказать, это аналогично, только шмат людей живет по законам небожим, да, там, напрыклад, без шлюбу живе, ці сексуальные адносіны до шлюбу, там, ці забіваюць ненароджаных дзяцей, ці той же п'янства і наркотики і іншыя рэчы, да, а не павага якая да бацькоў, паглядзіце там зараз іншыя рэчы, да, вось это. А чалавек, ну, не маючы этой мудрасці, ён пренебрегае, он отпыхивает это, скажем, эту науку, эту Божию науку, да, и он эта наука, она тратит попросту значение для нашего штодзённага жыцця и больше не окреслівает это жыццё, штодзённае жыццё. Менавіта полюбить кожны наш крок, но повинен быть. Это не заборона, да, люди вельмі часто принимают это так, что их заборонено, с одного боку это заборонено, с другого боку человек боится и полохается, что это грех, он боится порушить заповедь и іншую, то просто пан Бог покарає. Не, менавіта мы об этом будем еще размовлять, когда будем размовлять о даре побожности, да, ось с вами, о даре боязни Божией, быть в двух дарах. Ведаете, что человек, ну, ты ось ён стае попросту откидывает все это, откидывает эту науку и все. И грехом дара мудрости, скажем, грехи, но они попросту позбавляют нас святла. А человек заносится в темры, коли человек нема грехи, человек не має этого дара мудрости, да, то глупство такое, да, это безглуздость, это неверие. Ввогуле цікаво, что Библия называет старый заповед человека мудрого мудрым человека верующего, да, называет, да, то, что человек верующий, это человек мудрый, не мудрый человек, это неверующий. Интеллектуальность это не дар мудрости, это то, что ось, ну, есть такой выраз, Кирости прочитал, зараз вам зачитаю его так само. Мудрость — это не количество прочитанных книг, это не научная степень, это не количество и качество оконченных курсов. Мудрость — это дар Божий. Ось, мудрость — это дар Бога, да. У нас, коли я его могу принять или могу не принять этот дар. Это, скажем, ось, и тогда ему, коли есть это
развивает дар мудрости, то и атрымліваюць святло Божие, да. Таму, скажем, чалавек, калі траціць гэтае святло, то можам паглядзець, якое, скажем, пренебрежение, якое невежество, да, неудзячнасць, то, што датычыць Бога. Яно вельмі такое характэрнае для нашага свету. Вельмі часта хрысціяне, якія жывуць па-божаму, да, жывуць па-божаму, то вельмі часта чуюць это, навошта гэта. А навошта ты устрымліваешся в пятніцу ад мяса, напрыклад, ці там это, так скажем, наука касцёла была, там, ці навошта ці навошта ты в нядзелю, кожную нядзелю ходзіш да касцёла, ці навошта ты чытаеш это Святое Пісанне, да, ці там дзесьці, скажем, што іншыя якісь рэчы, да, навошта ты там ходзіш з этим ружанцам і так далей, да, то ты там зневолены, ты, як палякі кажуць, темногруд, да, там, то, скажем, темный человек и неадукованный, но это неправда. Наоборот, Бог рассветляет человека, Бог дает человеку светло. Я не хвалюсь, но я закончил 4 установы, но после я как еще написал працу дипломную, але не могу ее оборонить. Это менеджмент, да, і вельмі шмат розных я ведаю вельмі таких людей, скажем, умных, да, или мудрых, таксама мудрых в том плане, что они этот интеллектуализм свой они накіроўваюць на тое, как было это связь с Богом. Ведаеце, что иногда складывается ўражанне, что многие шмат людей, не только людей, але организации, они не здольны принять и зразумець тое, што да чаго они пакліканы, да, то, што пакліканы да вечнага жыцця. Сучаснікі, наши люди, это кіраўнікі там, да, они даже не могут зразумець, што нават есть целая атеистическая организация, где там просто борьба с Божьим таким, скажем, с Богом есть. И эти люди, они как бы обречены. Жыццё в этом мире, они являются глухими, они являются сляпыми от нараджения, да. Есть такие люди, которые приняли на дар міжмавання и потом отходят, потом начинают змагаться, но особливо это датычыць православных, потому что у католиков, есть так само есть, потому что католики уже в зрелом возрасте отрымліваюць 14 годов, отрымают этот дар. А православные отрымліваюць, сколько я бачил и, скажем, размаўлял, и сколько там нападок было, что там что мы христиане абмежаваныя, что у нас уже 21 век але вы там так якой там Бог в 21 веке и так далее, уже зараз там робят и чинят все там люди, там то, что могут нават клонировать кого-то и так далее, да, есть такой анекдот, или такая, может, приповесть. Наш митрополит Тадеуш Кондрусевич рассказывает, я так запоминаю, ты читаю, на процессе Божьего тела было, что человек уже такой мудрый, как бы мудрый, тогда человек там считал себя мудрым и сказал, что я уже сам могу створить все то, что ты створил, да, все, потому что уже такое наука досягнула до того. А пан Бог ему кажет, створи человека. Он взял глину, начал месить эту глину, да, а пан Бог ему кажет, не, дорогий, поклади эту глину отворотно, бо не ты ее створил. Знаете, человек так есть, он как бы
человек обреченный на эту слепоту, коли не жыве з дарам мудрасці. Каб падрыхтаваць себя да прыняцця дару мудрасці, трэба маліцца да Духа Святога, каб ён мог дапамагчы нам зарваць затым то, што, скажем, нас аддзяляе ад Пана Бога, зарваць то, што за старым жыццём, стаць свабодным, зарваць з неўпарадкаванымі там прывязанасцямі, навучыцца пакоры, якая дапаможа нам бачыць рэчы у іх у такім сапраўдным святле. Трэба прабудзіць у сабе свядомасць прысутнасці Бога, да? Вось. І такім вобразам мы ўбачым, як он дзейнічае ў нас, у нашым паўсядзённым жыцці. Менавіта это датычыць не толькі, калі мы просім там, да, Духа Святого, але ўвогуле. Молитва — это свядомасць прысутнасці Бога, што ты стаіш перед ягоным абліччем, што ён жывы. Не глядзячы, якой молитвай ты молішся, без розніцы. Ці ты береш ружанец, ці ты молішся літанне, ці ты читаеш Біблію асабліва, ці ты разважаеш просто дзесьці в цішыні, да, над справамі Божымі, там, ось, размаўляеш з ним, ці ты прыходзіш на Евхарыстыю, так, то павінна быць заўсёды такім, што прысутнасць Бога, што ён і свядомасць, што он дзейнічае в нашым жыцці. І перадусім, трэба бы зрабіць так, каб было, будем яшчэ рахункі сумлення казаць, калі будем сакрамент споведзі разважаць, то зараз таксама дар мудрасці, ён падпіхівае нас, каб сапраўды к этому рашэнню, каб разважаць і рабіць ось этот рахунак сумлення кожны дзень, кожны вечар. І каб гэта было таксама звязана з малітвай, его там справамі таксама павінны стаць нашы дела наши в семьях, у кого есть семья, у кого нема семьи. У меня, например, в семье парафіяльнай, да, и папа Франтишек, так само в 2014 году он распочал этот цикл конференции об семи дарах Духа Святого, и менавіта на першай конференции, якой дару мудрости она присвячена, он прыклад такой дае, что калі ребенок, калі дзіцятка штосьці зробіць і начинает кричать матуля, кричать на яго, нават біцца, ці яна поступает мудро. Не, конечно, не поступает мудро. Ці там, калі сваряцца муж і жонка паміж сабой, калі дзеці, ці там муж кажа пра дрэнна пра жонку пры дзецях, а жонка кажа пра мужа дрэнна пры дзецях. Это мудро? Ну не, это не мудро, да. И дар мудрости аккурат ёсць, каб это было, скажем, предметом в семье так само, в працы, проблемы наших ближних, да, наших знакомых, наши особистые проблемы. Ось, молитва, она является такой, таким, прожектором, таким лехтаром, да, у свете, ось, в якім абрисовываются такие все контуры нашей веры, да, и речей, и всех, то, что здійсняється. Это сапраўды вельмі важно, да, сапраўды вельмі важно. И ось
трэба попросту Бога прасіць, каб мы былі мудрымі, да. Конечно, не жадать, як кажуць, жадае табе здоровья, но як бы того человека так жадает, потому что типа у человека нема этого здоровья, да, ну, лепей пожадать Божьего благословления. Ну, так само, калі бы жадали мудрости, то можем так подумать, что ее нет, а или есть, тому да. Или это мудрость каждый, или хочет, я думаю, что каждый христианин повинен быть, или хочет, жадая быть мудрым. Каждый может, хочет, как быть мудрым, да, и мудрость это сапраўды дар Божий. Ось, і сапраўды это премудрость, она является там дар Божьим, это и мудрость, перепрошую, такие у Библии часто, як скажем, показано моцно, да, як это справа Бога. Пан Бог в своей мудрости сотворил свет, да, весь свет бачный и небачный сотворил человека. И об этом пишет Библия, я уже читала прошлым разом с «Премудрость Сираха». Сама книга, да, я уже казал, что вельми шмат книгаў Святого Писания и Старого Заповета, оно присвячено менавіта мудрости, да, нам появились вот такие книги мудрости. 24 раздел с 1 по 13 верш. «Премудрость прославляет себя, и среди народа своего будет восхвалена. В церкви Всевышнего она откроет уста свои, и придет воинством его, будет прославлять себя. Я вышла из уст Всевышнего, и подобно облаку покрыла землю. Я поставила скинию на высоте, и престол мой в столпе облачном. Я одна обошла круг небесный и ходила во глубине бездны. В волнах моря по всей земле и во всяком народе и племени имела владение. Между всеми ими я искала успокоение, и в чем наследие водворится мне. Что же тогда Создатель всех посвятил меня и, произвелший меня, указал мне покойное жилище и сказал: поселись в Иакове и прими наследие Израиля. Прежде века от начала он произвел меня, и не скончаясь вовек. Я служила перед ним во святой скинии, и так утвердилась в Сионе. Он дал мне также покой и возлюблен в городе Иерусалиме власть моя. И укоренилась я в прославленном народе, наследном уделе Господа. Недаремно я уже сказал, что и Соломон мудрости просил, да, и Бог ему дал эту мудрость. Ось Пан Бог сам дает эту мудрость, и такой мудростью Божией является Иисус Христос, да? Иисус Христос, святой Павел об этом пишет в первом листе до Коринтянам. Вот, первый лист до Коринтянам, первый раздел, 21 по 31 верши. Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога, и при мудрости Божией, то угодно было Богу юродством проповеди спасти верующих, ибо иудеи требуют чудес, и эллины ищут мудрости, а мы проповедуем Иисуса распятого, для иудеев соблазн, для эллинов безумие. Для многих же признанных иудеев и эллинов Христа Божию славу и Божию премудрость, потому что
Немудрое Божие премудрее человеков, и немощное Божие сильнее человеков. Посмотрите, братья, кто вы, призванные, немногие из вас мудрые по плоти, немного сильных, немного благородных, но Бог избрал немудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное, и незнатное мира, и униженное, и ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась перед Богом. От Него и вы, во Христе Иисусе, который сделался для вас премудростью от Бога, праведностью и освящением, искуплением, что было, как написано, хвались Господом. Вот эта мудрость Бога. Иисус Христос является мудростью Бога. И ось, мудрость – это частка Пана Бога в нас, да? Мы сотворены по образу и подобию Бога. И Он есть. Ось, мудрость – это близко, это подобие, да? И ось, то, що ось справді такий мудрий чоловік, чоловік віруючий, чоловік, який молиться, та чоловік, який у своєму житті запрошує Бога, який слухає Бога, який просто ставит метой его, да. Мудрый человек принимает решение, думает, что хочет Пан Бог, да, как ему понравится. Пане Боже, дай нам, просим Тебе, дар мудрости, сделай нас людьми мудрыми, як Ты сам являешься сам мудрым и мудростью. Дай нам завсёды своє слово давай, і допоможи, щоб ми приймали його. Амин. Ви слухаєте Радіо Марія.